Всем привет! Genshin Impact. Сегодня мы будем трогать Дайнслейва. Насколько я знаю, это финальная завершительная часть по разлому. Ну, там есть какие-то побочки, но основная сюжетная линия заканчивается именно на Дайнслейве. После чего мы сможем двинуть в Сумеру, вроде бы как. Вот, поэтому сегодня у нас цель. Я не думаю, что мы закончим, потому что все сюжетные квесты, они больше, чем на 2 часа, ну, если их там все читать, все в них вливаться. Ну, Мур Костил, привет, Сергей, здравствуйте. Все нормально, как ваши дела? Рассказывайте. Пока что я пройду один дейлик. В прошлый раз мы чинили телегу какому-то чуваку. В этот раз, сейчас скажу, починьте телегу Фары. То есть люди разные. Я думаю, что здесь есть какой-то прогресс и все дела. Нуна говорит привет, Кас. Угу. Мне вроде ничего не говорили по этому поводу, что есть там что-то или нет. Поэтому я буду проходить. Не то чтобы мне нужна сильная эта ачивка, Наталья даже если ачивки доброе нету. утро. Доброе утро. Просто выполнить цепочку. Луна говорит, ня, Не, как твои дела? все нормально, как твои дела? Почему мне в последнее время кажется, что чат громкий, а игра тихая? Вы должны быть с игрой почти наравне. Вы наравне или нет для вас? Расскажите, покажите. Луна говорит, болею и работаю. Ой, поправляйся. Это Нуна плохо. говорит, Тихо. вам кажется? Окей. Луна говорит, надо потише сделать. Чат. Влад Франтишев говорит, доброе утро. Доброе утро, привет. Так, Фара. Нет, не бейте, пожалуйста. Это ты, славно. Откуда, что? А куда дели все хиличурлы? Они убежали? Отлично, спасибо тебе, они вправду убежали. Фух, за мной Вы что, пацаны, за мной должок. Но после такой задержки мне все равно не поспеть за караваном. К тому же моя повозка сломана, нужно починить ее и добраться до города. Да уйдите, пацаны! Пока фрукты не испортились. Если они испортятся, будет такая Деда вонища. Петя говорит, всех геншинистов с праздником. Ой, привет. Так, ну уже попахивает. Надо все перебрать. Можешь, пожалуйста, поискать материал для ремонта телеги? Мне нужна крепкая доска. Хорошо. Отлично, я буду ждать тебя здесь. Перебрать бы гнилые фрукты поскорей. Пацаны, ну серьезно, алло. Воспользовались случаем. Петя, когда Геншин? Алло. Петя, хэштег когда Геншин. Так, мне нужны гнилые доски. Для твоих гнилых фруктов, слышишь? Вот, как удобно. Все? Ты не мог сам взять, Оло? Рома Курмис говорит, привет, Тенра. Привет. Жест приветствия и зрители. Этого более чем достаточно. Пора чинить повозку. Только сначала говорит, помою руки. Здрасте. Что? Луна Они возвращаются. И капуста в подарок. Привет, Пончик. И Егли капуста в говорит, подарок. привет и всем. Привет. Всем здрасте. Тихо, не бей тележку. Тележку не бей, мать, ну ты чё? Кого бить? Все. Спасибо тебе. Здесь останавливаться слишком опасно. Нельзя терять ни минуты. Они снова сломали повозку. Идеального ремонта уже не получится. Луна Просто говорит, бежу все веревкой. Пончик, Стоп! когда свадьба? Куда подевалась Карлайф моя говорит, веревка? Новая Секунду. озвучка. Нуна говорит, Старая Кусь. уже. Невероятно. Они стащили веревку. Добрый человек, пожалуйста, найди ее. Конечно. Вот, спасибочки. Может быть, квест будет двигаться, когда я ему откажу? Скажу, нет, собака, иди нафиг. И все. Не уверен, что мой возраст позволяет играть. В смысле, какая разница? Это все равно, что возраст для аниме. Ты что? Такие страшные вещи не говори. Пойдет. До города как-нибудь доберусь. Спасибо тебе, до встречи. Какая же вонища! Иди отсюда. Ну, допустим, выполнили. Кстати, у меня 8 круток.
Я ввел промокоды, я там чуть подкопил, у меня куплена луна, плюс купил 5 круток, которые в магазине были с новым месяцем, и у меня 8 круток. Я думаю, мы можем, кстати, театр немножко потрогать, понюхать его, и будет это. Этот квест всегда одинаковый. Персонажи меняются. Епли И говорит, место тоже поменялось. Кусь. Влад Может быть, Франтишев там говорит, есть всё-таки? живешь. Нуна Живу. говорит, покрутим. Покрутим. Деда я Петя говорит, ну, Максим, ну какие крутки. Ну, крутые крутки, Хайдуаша круглые. Приветик, Приветик, Тенра. конечно. Так, ну ладно. Давайте что мы сделаем? Давайте сделаем так. Мы накопим на 10 круток, а потом мы пойдем к Дайнслейву. Накопить мы можем их в театре. Потому что театр обновился. Карлайф говорит, го театр. Вот. Влад Франтишев говорит, а бездну почему не идешь? А бездна обновилась? Проходите, дорогие гости! У меня для вас хорошие новости. Это заняло немного дольше, чем планировалось, но новая сцена уже готова. Тот, кто устроит грандиозное представление, получит ключ, открывающий дверь в нарисованный мир. Постойте-ка минутку! Кроме книги сказок еще и есть нарисованный мир. Тут все так странно. Понимаю, в книге сказок В книге сказок мне встречалась такая фраза: фокусник, рассказывающий свои секреты зрителям, лишает их сюрприза. Так что растерянность — самое подходящее чувство. А магии госпожи Мага, как и о любви, не нужно задумываться, ее нужно чувствовать. Хотя в твоих словах есть смысл, но опять же, в чем разница между предыдущей сценой и сценой в нарисованном мире? Нарисованный мир — это мир с множеством правил. Новая сцена станет хорошей проверкой дружбы и доверия. Это тема для истории. Это частая тема для истории. А вот кто выдержит проверку, получит небольшое благословение от госпожи Мага. Ого! Как насчет какого-нибудь заклинания на удачу, например? Не стоит загадывать необдуманные желания, вряд ли, кроме того. Паймонт согласна. Лучше обойтись без обдуманных желаний. Не переживайте, краски уже легли на холст, и небольшое благословение госпожи Мага больше не является секретом. Если вы готовы, можете сами взглянуть на сцену нарисованного мира. Это как в сказке перед началом нового переключения. Насвистывая веселую мелодию, оставьте все заботы позади, пусть храбрость исходит из сердца. Ну давай. Бум. Исследуйте мир внутри картины вместе со своими спутниками и получайте эксклюзивные кого-то чего-то. Спасибо за подарочки. Всем приветик. Валяюсь, тут же есть сюжет? Да, здесь очень интересный сюжет, кстати. Несмотря на твой скептицизм, здесь достаточно интересный сюжет. Ну, по крайней мере, мне заходит. А побочные квесты интересные. Иногда квесты просто трогают до глубины души. Это было в Инадзуме. В Лиуэ мне квесты вообще не понравились. Ни один. Все говяные. Ничего не могу с этим поделать. Так, сейчас секунду, я кое-что сделаю. Вот так вот. Хоп-хоп. Вот. Не понял. То есть мы можем либо туда, либо сюда? Эхо фантазии. Театр обновился сегодня, насколько я знаю. Выполните определенные условия представления в театре, воображариум, чтобы получить ключи эхо. 2 ключа эхо позволят открыть уровень эхо фантазии одного персонажа. За прохождение испытаний вы будете награждены образом эхо этого персонажа. Подождите, мы можем получить эхо! Мы можем получить эхо! Подождите, я хочу эхо. Мы можем получить эхо на Джун-Ли? Ага, остальных у меня не то чтобы есть. Я бы на Кирару получил эхо. Джин у меня есть, но я ее не играю. Нингуан тоже есть, не играю. По сути, только Дед и Дехия. Дехия я тоже не играю. Вот Дедом я играю. Блин, давайте Деда потрогаем. Вот, смотрите, у него будет хвост. Дед засунул хвостик. Эхо, так, Дехия там еще, да? Ухаю, Кирару, привет! Когда я смогу выбить Кирару? Ключ эхо. Ага.
Завершите театр воображариум на 6-м акте или выше. Завершите... О, нет, все, я понял, это невозможно. Для меня это невозможно. Нужен уровень дружбы. Нет, уровень дружбы-то у меня есть, это не проблема. А, серьезно? А, ну да, есть, видишь, галочки. Чпок-чпок. Проблема в том, что я не смогу выполнить задание для него. Подожди. Разрушьте каменный барьер с помощью каменных колонн персонажа? Я получу? Одолейте всех противников за отведенное время. Особое правило. Во время испытания Бренный Скиталец 2 получите усиление 30 секунд. Спасибо за подарочек. За каждый раз, когда вы уложили 5 кристаллов поддержки. Уничтожили, простите. При применении обычной атаки на месте персонажа будет образовываться ударная волна, наносящая физический урон. Эффект может возникнуть один раз в 4,5 секунды. Во время испытания Бренный Скиталец 2 урон, наносимый противниками по персонажу, не защищенный щитам, увеличен. Кирару, спасибо. Я не понял, если я это пройду, мне дадут хвостик для деда? Скажите, что да. Ну да, пожалуйста, пусть это будет так. Ты сможешь в следующем месяце получить еще один ключ и открыть испытание. Да, дадут. О, погнали, все не важно. Блин, я хотел Дайнслейва, но я думаю, мы его под конец оставим. Особое правило. Во время испытания Бренный Скиталец 2 получите... это мы читали. Угу. Так. Будет хвостатый дед. Ну прикиньте, как дед засунул себе хвостик. Согласно легенде, это следы, оставшиеся после древней битвы. Под воздействием взрывов и ударов тяжелые предметы, они резонируют, с другими подобными каменными колоннами и определенными геоконструкциями. Таинственный камень, связанный с каменными колоннами, уникальной формы поблизости. Похоже, он способен получать от этих колонн резонанс. Возможно, количество символов на камне соответствует тому, сколько раз он получает резонанс за малый период времени. Так, а где? У тебя не написано. Чпок, чпок, чпок. Вот отсюда был резонанс, от этого пацана. Это что такое? Пимчик, спасибо. Ну, чисто в теории мы можем вот здесь колонну деда поставить. Вот сюда. И вот здесь бахнуть, да? Подожди, а как? С помощью каменных колонн резонанса. Так, давай. Чпок. Дошел сюда. Дошел сюда. Сюда. Идеально. И здесь ты будешь 3 раза резонировать, да? Он должен 3 волны получить. Да? Угу. Ну, это будет не очень приятно. Это мне нужно палку поставить здесь. По идее, 2 до него дойдут. Пимчик, спасибо. Вот этот до него дойдет. Давайте попробуем. Я сейчас вот так вот ешками понатыкаю сюда. Рома Курмисов говорит, тебе надо в конце успеть дополнение. Палку поставить. Кстати, да, я не прав. Надо было здесь поставить, ударить, а потом в конце еще раз поставить. Все. Проходила эхо Кадзухи. Давай сейчас сделаем. Чпонь. Ну да, зачем ставить Кирару палку? говорит, у тебя так не получится. Почему? Я вот здесь поставлю палку, резонанс пойдет, и я вон там в конце поставлю еще палку. Только надо успеть добежать. Так, она пропала? Пропала. Чпонь. Нуна говорит, эхо казаха легкое же. Покемон говорит, итог у меня нету его эха. Серьезно, это беда. Эхо, мне очень нравится эхо. Это просто понты, которые ничего не дают, но они прикольные. Так, бегим. Бегим. Давай. Нет! Есть! На донышке. На тоненького. Казухини говорит, там главное понять стратегию, и тогда эхо твое... По своей палке он может лазить, а по стене не может Пини лазить. говорит, я тоже понятно. мучилась на казак.
Кирару говорит. На тоненьком Да. Р-А-И-К. А говорит. Привет, Тенра, свидание отменилось. Привет, я не Карлайф говорит. Да там вообще изи. Так, что такое? Побежден противник, учтите, что кристаллы поддержки, чтобы получить усиление. Подождите. Сейчас все будет. Икузо. HLD-KYI говорит. Бьется. Вчера апнул 60 ранг лицо в темных очках. Поздравляю. Это круто. Мне до этого еще Рома капец Курмис как говорит. далеко. Я дико мучился, когда на Нингуан забирал эхо. Блин, на Нингуан я бы тоже эхо забрал, потому что она у меня тоже есть. А я вывезу? У меня еще и на время это. Вы что, гоните? Так, можно мне, пожалуйста? HLDKYI говорит. Теперь я официально являюсь старичком в этой игре. Да. Нуна говорит, там еще на Задрот. время. Рома Курмис говорит. На Нингуан очень жесткое испытание, как по мне. Нет! Ломай, круши. Ну нет. Все, я ничего не успел, я все сломал. Я надеюсь, что оно не одноразовое. Жесть. Нет. Это чашкой неприятно. Ну ладно, я вначале, в принципе, там затупил, поэтому, может быть, сейчас будет все попроще. Тихо. Я просто буду их тут фигачить и все. Они меня убить хотят. Не получится, да, просто стоять там? Казухини говорит, с другой стороны еще вроде есть. Да? Нет. Вот тут, наверное, да. Нет. Только в одном месте. Эндрюс говорит. Всем доброе утречко. Эндрюс, Что за пост привет. тут происходит? Аха. Здесь происходит... Мы хотим хвостик для деда. Потому что деду одиноко без хвостика. Ладно, в принципе, можно уворачиваться от их атак, и будет все хорошо. Все, сюда. Вот этот сплэш, который получается от того, когда ставишь, он очень мощный, когда ставишь Рома палку. Курмис говорит. Они вроде переспавниваются, когда мобы меняются. Они переспавниваются, когда КД у палки говорит. заканчивается. Закрой испытание и пересобери деда в урон. Не, ты чё, я не Карлайф пересоберу говорит. его. Нормально. Эдрис, салют. Эксхен Абелгазин говорит. Добрый день. Акижанчик, привет, с днем рождения тебе еще раз. Пацаны, пойдем сюда. Сюда. Надо, очень. говорит. О, Спасибо. блин, я тут чисто по гайдам с Ютаба проходил. Иди сюда. Давай. Круши, ломай. Пожалуйста, дед, ну чуть-чуть осталось, ну серьезно. Эксхен Абелгазин говорит. Еще раз спасибо. Нет, бей. HLDKYI говорит. Да ему можно просто любую солянку с крита и дать и все. Чтобы Вы врагов видели? можно было убить спокойно. Полшишечки не Нуна хватило. говорит. Ну почти. Последняя попытка, и ладно, пойдем. А то у нас сегодня должен быть Dying Slave, а мы как бы не Dying Slave, беда. Пини Идите говорит. сюда. С днем рождения. Акижан 3. Рома Курмисов говорит. На донышке осталось. Да Казухини пипец, говорит. блин, забулил Чуть-чуть меня. осталось. Блин, надо было дождаться. Походу я уже затупил, все заруинил. Пойдем. Тихо, не застревай. Они меня выкинули за карту или что?
Блин, мне кажется, я уже все, уже все приплыл. Я и котлету его профукал, и ешку, и все Гипли подряд. говорит, это походу разработка деда перед тем, как хвост получить, так сказать. Нуна говорит, дед в палке застрял. Ну все. Эндрюс говорит, без прокачанных автоатак тут пройти сложно будет. Не, ну это же последние пацаны, скажите честно. Это последние пацаны? Если это последние пацаны, то я успею. Я просто затупил. Скажите, пожалуйста, это последний? Да, последний. Все, это победное. Говорит, это победное. Да, последнее. Нуна говорит, последние. Пойдем. Эндрюс говорит, В, Р, Р, Д, Е, Ла. Гипли говорит, да, 6/8 у тебя. Так, ждем, не используем ешку, ждем до последнего, пока не появятся кристаллы. Теперь ставим, бам, все, отлетели. Следующий. Говорит, а тут еду нельзя использовать. Точно. Нельзя. Идите сюда, придурки. О, я все заруинил опять. Поставь свою палку. Эндрюс говорит, боже, прошлый чатик прощал мои очепетки лол. Иди сюда. Идите сюда, придурки. Давай. Еду кушать нельзя. Ну нет. Чуть-чуть опять не хватает. Ладно. Ладно. Мы не будем этот. Стрим не про это, поэтому... Давайте сделаем так. Мы сейчас покрутим. И у нас все будет хорошо. Казухини говорит, Подземелье? а если к ним бежать? Нет, мне же нужно, Эндрюс чтобы говорит, они дымак да, получали от эти палки. испытания, это же поболь. HLDKYI говорит, дай ему любые арты с критами. HLDKYI Все нормально, говорит, мы потом сделаем. пофиг, какие. Мы потом все сделаем. Давайте сделаем так. Мы сейчас покрутим, успокоимся и пойдем трогать Дайнслейва. Спасибо за подарочек. Спасибо. Так, вот это сначала. Да, пожалуйста, чатик, напишите, пожалуйста, кого мы хотим? Меч небесного всадника. Гипли говорит, ну что, готов к с одного шелоне? Бейдоу, приди. Геймскайлиан говорит, Бейдоу, можешь дать приди, совет? Пожалуйста. У нас чатики из задрота, они точно смогут. Я не очень Покемон разбираюсь в говорит, геймщине. не надо Изумрудный трогать шар. бедного Дайна нигде. Бейдоу, приди. Нуна Нет, говорит, мы его потрогаем. Венти. Отстань со своим Рома Венти. Курмис говорит, Бейдоу приди. Черная Кими кисть. говорит, Спасибо. бафаю на Бейдоу. Вот за это спасибо. Динусайка говорит, опа. Опа. Казухини говорит, Не шелонен. надо мне шелонен. О, ничего себе, Эмбер. Нафиг мне не нужна, правда, ну ладно. Гипли говорит, там магазин обновился. Да, Ты взял крутки? да, я взял. Меч небесного Карлайф говорит, всадника. Все. Капитанша Бейдоу, приди. Покемон говорит, опа. Наталья Дубовицкая говорит, Бейдоу, выходи. Выходи, Геймскайлиан дубина говорит, переговоров. Лего. Не Пими нужна мне говорит, он лего. еще падает. Нуна говорит, покрутишь Венти, дадут Бейдоу. Нет, это развод. HLDKYI Руководство по говорит, магии. поздравляю, ты Лену только что выбил. Рома Лего? Курмис говорит, Так она у меня есть же. BEEJ Доу. Черная кисть. HLDKYI говорит, Лего умножит она. Нафига Эндрюс она мне? говорит, А какая она лего? Она же ты чей, обычная, нет? Лего упала. Клятва стрелка. Геймскайлиан говорит, Лего. Покемон говорит, Серьезно? Бейдоу, приди. Бейдоу, приди. Пожалуйста. Пими говорит, Эпос о ну типа она драконоборцах. редкая. Прикольно. Типа мне как бы повезло, но как бы мне это нахрен не надо. Так же, как и с шелонен дурацкой.
Дубина Казухини говорит, переговоров. смотри, Эмбер, Лиза, Икея реже, чем ивент Лего. Серьезно? Меняю Эмбер на Меч Драконьей Крови, на Бейдоу. Кто меняется? Серьезно, я сделал? Ну сколько Карлайн можно? говорит, Пожалуйста. выбить её Бейдоу, это Бейдоу, удача. Бейдоу, Бейдоу. Пими говорит, да. Эндрюс говорит, Эмбер падает куда реже, чем Леги Ахах. Казухини говорит, да. Нуна говорит, а я говорила, Пожалуйста. Геймс Кайлиан говорит, Она мне не Бейдоу нужна, вот слишком эта дорого собрать. Фарузан. Зачем она мне Пими нужна? говорит, смотри, Динусайка говорит, смеется до слез. Я устал, Пими мне не говорит, нужна сейчас она. выпадет. Да, выпадет. Где она? Ну, у нее же С3, здрасте. Нахрен Пими не говорит, сдалась мне. След крутка, Бейдоу. Эндрюс Врёшь. говорит, Спасибо за Бейдоу, подписку. тебя забулькало. За бабу Покемон говорит, задулила. бедни Тенра. Да, булят меня. Так, ладно, давайте. Джей. Вот это. Отслеживать. Пими и говорит, пойдёмте. наколдовала. Геймс Кайлиан говорит, Бейдоу слишком дорого собрать. Да мне пофиг, мне для коллекции. Пими говорит, попу ставлю. Ой, попа. Чакмейт говорит, Я привет, понял. Тенра. Привет. У Пими минус попа. Да, это же город. Город, который висит в пустоте, да еще и вверх ногами. Потрясающее зрелище. Путешественница, этот город тебе ничего не напоминает? Что-то знакомое. Оскверненная статуя. Да, да, очень похоже. Так же странно, как и так же перевернуто и так же жутко. Тогда, может быть, Орден Бездны и правда замешан в происходящем в разломе? Мы должны разобраться. Уф. Так, тихо. Превьюшка. Dying Slave? Я тоже не ожидал встретить вас здесь. Давненько не виделись, Дайн. Подожди, как тебя занесло в разлом? Разлом? Мы в глубинах разлома? Ого, здесь я еще не бывал. Я хочу тебя о многом спросить. Понимаю твои чувства. В прошлый раз наша встреча и расставание были в большой спешке. Теперь наши пути снова пересеклись. Похоже, суждено получить ответы на твои вопросы. Тебе. Баба, что нажал? Подождите. Сначала объясни, как ты здесь оказался. Догадаться несложно. Недавно я вышел на след другого властелина бездны и пустился за ним в погоню. Увы, после того, как я загнал его в угол, он прибегнул к их иллюзорной уловке. Излюбленный. Я прошел через портал за ним, но, разумеется, без толку. Он привел меня не в то место. Это же произошло, когда ты прошел через портал в прошлый раз, а в тот раз тебе не удалось догнать моего брата. Да, исход моего опыта. Исходя из моего опыта, могу только сделать вывод, что порталы бездны не просто соединяют одну точку с другой. Это целая сеть. Они могут выбрать, куда именно перенестись. И это может быть любое место в сети порталов. Похоже на то, как работают обычные точки телепортации. В общем, хотя в тот раз я вошел в портал сразу после твоего брата, но после выхода я обнаружил себя в одиночестве в логове ужаса бури. Кстати, что случилось с глазом первого культиватора? Он в надежном месте. Я не допущу, чтобы он попал в руки Ордена Бездны, пока не узнаю всю подоплеку операции плетения судьбы. Почему тебе не рассказать мне, кто ты на самом деле? Ты помнишь это имя. В мои намерения не входило скрывать его от тебя. Когда-то это имя олицетворяло славу Канриах, но теперь... Оно скорее жестокая шутка, проклятие. Сумеречный меч так меня называли, когда я служил капитаном дворцовой стражи, в те времена, когда моя родина была уничтожена. Думаю, мое нежелание упоминать это прозвище вполне оправдано. Похоже, твой брат говорил правду. Кстати, с той историей с тобой и моим братом. Мы были попутчиками. Это было мучительное путешествие в поисках судьбы.
Вот только мы не дошли вместе до места назначения. А место назначения? Прежде чем продолжить засыпать меня вопросами, я напомню, если мои подозрения относительно телепортационной сети верны, и раз я только что был перенесен сюда, то очевидно, что Ордену Бездны важно наличие здесь узла телепортации. Хочешь сказать, что Орден Бездны замышляет здесь что-то? Пайман и путешественница догадывались о чем-то подобном. Я имею в виду, что в этот момент за каждым нашим шагом, скорее всего, наблюдает Орден Бездны. Не пугай так, Пайман! Сперва нужно все разузнать, а поверю тебе пока что. Мудро. Там у скалы виднеется огонек костра. Давайте пойдем туда. Фангеншин, привет! Если долго смотришь бездну, то бездна вглядывается в тебя. В другом квесте... Ты только в самом начале? Нет, у меня уже 55-й ранг, Тенра. Ты готовишься к проходу в Сумеру. Ну, не то чтобы готовлюсь, но... Как ему терпения хватает на диалоги? Ну, не знаю, мне интересно. Я играю в Геншин, на самом деле, просто потому, что здесь есть диалоги. Если бы здесь не было диалогов, я бы не играл в Геншин. Кажется, здесь были хиличурлы. Может, это те хиличурлы, которых мы разыскиваем по поручению? Поручению? Кстати, Генусачи говорит, а нет ни 6 слезы рекой. Вы так и не сказали мне, зачем вы здесь. Обычным путешественникам незачем заходить в эти края. Гильдия Искателей Приключений дала нам поручение исследовать разлом. Здесь собралась целая толпа хиличурлов. Заказчик хочет знать почему. И кажется, мы наконец-то можем найти какие-то подсказки. Хотите узнать ответ? Что? Тебе что-то об этом известно? Случайно узнал. Эх, почему же я ничего не заметила? Это связано с перевернутым городом? Неудивительно, что вы не заметили ничего необычного. Главная странность этого места в том, что окружающая среда здесь ослабляет действие проклятия. Проклятие? Пайман вспомнила. В прошлый раз вы обсуждали, что народ Каэнриах проклятием обречен на бессмертие, или что-то в этом роде. На протяжении веков боль от проклятия продолжала преследовать меня день за днем, но здесь я словно получил передышку. Прямо сейчас я чувствую, как мое тело говорит мне: «Останься». Так это место ослабляет проклятие. Загадочно. Но как? Именно это я и пытаюсь выяснить. Насколько мне известно, Орден Бездны пока не обладает технологиями для достижения подобного эффекта. То есть хиличурлы, которые приходят сюда, тоже? Именно. Знаешь, почему все хиличурлы носят маски? Не уверена. Они скрывают свой настоящий облик, боясь отражения в воде. Их облик более уродлив, чем то, как они на самом деле себя представляют. То есть хиличурлы тоже проклятие бессмертия не дает умирать тем, кто проклят. И все же это не означает, что они никогда не умрут. Если шанс его снять? Нет. Под действием разложения душа и тело изнашиваются почти полностью, пусть это и не приводит к смерти. Когда хиличурл понимает, что наконец их конец близок, они, кажется, инстинктивно ищут тихое и темное место, чтобы попрощаться с веками страданий. И ничто не подойдет на роль последнего пристанища лучше, чем это место, где ослабляется проклятие. Ого, вот значит как! Довольно болтовни, приготовьтесь. В чем дело? Нас атакуют. Так, я думаю, я превьюшку отсюда вытащу. Пацаны пришли. Это пацаны, которым нельзя щит давать. Ё-моё. Ну что же вы раньше не сказали, пацаны? Кстати, мне так зашла Варесса. Она реально настоящий ДД. Потому что, Кто это? Почему они вдруг напали на нас? Рыцари Черного Змея. Некогда они состояли в дворцовой страже Каэнриах.
Подожди, дворцовая стража? Они подчинялись тебе? Когда-то. Но теперь проклятие поглотило их. Они утратили былую честь. Потому что стали приспешниками бездны? Давайте пойдем вперед. Постой, Дайн! Что? Мы пропустили одного. Кажется, он помнит. Подождите, что-то с ним не так. Пропал. Что происходит? Этот рыцарь черного змея хотел что-то сказать? Как? Как ему удалось сохранить сознание в течение 500 лет? И почему он кажется необъяснимо знакомым? Возможно, он тебя узнал? После катаклизма, который принес столько смертей и разрушений, это было бы настоящим чудом. Наверное, это просто совпадение. Надо двигаться вперед в направлении города. Так, всем привет, кто пришел. Привет с праздником, привет с праздником. Доброе утро. Все нормально, как ваше дело? Мало того, Вареса еще и одна из лучших ДД игры. Мне очень нравится, она реально наносит демаг, потому что Чиори... как бы не в обиду Чиори было сказано, она, конечно, вайфу все дела, но она не наносит такой демаг. Куклы наносят. Типа я ставлю Чиори, ее куклу ставлю, на Варесу меняю, куклы наносят большой демаг, я Варесой наношу большой демаг, и получается большой-большой демаг. Вот и все. Где? Куда? Шо? Подожди, мне наверх, мать. О, я слышу Хеличурла. По сути, Чиори не ДД. А кто? Ты, наверное, научился играть в Генш? Вау, слэш. Спасибо. Чиори может бить из кармана, но она так и делает. Вокруг города какая-то странная энергия. Дальше не пройти. Наверняка поблизости есть какой-то механизм или что-то в этом роде. Путешественница, покажем наше мастерство в исследовании руин. Пришло время решить очередную головоломку. Сначала я смотрюсь в поисках подсказок. Нет необходимости. Напрасно тратить время. Шо? Что? Технология Каэнриах и сила бездны мне более чем знакомы. Все это для меня лишь дешевые трюки. Понятно, Орден Бездны и правда пытается скрыть здесь какой-то секрет. Похоже, Дайн действительно во всем этом разбирается. Неудивительно, что Орден Бездны так на него нацелился. Этот перевернутый город имеет какое-то отношение к Каэнриах. Этот перевернутый город был построен Орденом Бездны. Вряд ли. Чем ближе мы подходим, тем больше убеждаюсь, что это останки более еще древней цивилизации. Спасибо за подарочек. Орден Бездны просто нашел их раньше других, вот и все. Еще более древняя цивилизация? Пайман даже представить сложно. Но Каэнриах здесь действительно имеет некоторое сходство с Но архитектура здесь действительно имеет некоторое сходство с Каэнриах прошлого. Но если все перевернуть... Пойдем вон туда, на свет. Будь осторожны, падать высоковато. Ты Чиори демагер, но прям как ДД... Прям как ДД, к примеру, как Сянка. Дайн будет игровым где-то в параллельной вселенной. Ну не прям ДД, понял? Тихо, высоко падать. Я чё? Так. Можно вот так. Б безопасности. О, пацаны. Ой, рыцари черного змея! Это их логово? Или что-то... Или они что-то охраняют? Изада, прекрати. Спасибо большое, не шалей. Скорее всего, секрет, который пытается скрыть Орден Бездны, находится где-то неподалеку. Надо победить их. Изада, почему шалишь? Так, вот вам вот так. Щит я не делаю, потому что вы засранцы. Я делаю вот так. Делаю вот так. Тихо, ничего не видно.
Ой, у меня здесь ланьянь. Я собирал бабочек, у меня здесь ланьянь не осталось. Не ставь, дед, ну ты что, ну зачем? Господи, этот условный рефлекс. Вижу деда, ставлю щит. Смотри, лазы выглядит так, как будто под ним можно забраться. Вижу. Последний раз не ругайся. Фразинг же. Это так не работает, алло. Уф, опять рыцари черного змея. Сам такой. Нет из оружейки, коршун упал, да ё-моё. Что за буллинг? Непонятно. Они не нападают напрямую, пытаются отпугнуть. Эти рыцари черного змея что-то прячут позади себя. Хиличурлы. Подождите, они идут на нас, скорее в бой! Так, ничего не делаем. Ну, кстати, они как будто поплотнее обычных врагов. Justice. Бум. Так. Мне так непривычно без щита находиться. Я уже так привык щитом бегать, а они мне всю малину обманывают. Ох, мы победили! Давайте разузнаем, какие секреты охраняют рыцари черного змея. Давай. Пацаны. Чилят. Реально чилят. А? Что это? Эти рыцари черного змея не связаны с секретами Ордена Бездны. Я должен был догадаться. Так что с хиличурлами? Как я уже говорил ранее, для этих хиличурлов конец близок. Хиличурлы, готовящиеся встретить конец жизни? Они стареют, начинают бояться света и даже постепенно сливаются с темнотой. Несмотря на это, проклятие продолжает разъедать их. Но почему тогда рыцари черного змея охраняют их? Ой, еще пацаны. Рыцари черного змея снова окружают нас. Давай найдем способ избежать схватки. О, мужик. Глянь-ка, тот парень появился из ниоткуда, а потом снова исчез. Они отступили по приказу того рыцаря? Халивдан. Эй, ты узнал этого рыцаря черного змея? Неужели? Если я прав, то история действительно трагическая. Дайн! Если вы хотите знать, почему они здесь охраняют хиличурлов... вы хотите знать, почему они охраняют здесь хиличурлов? Потому что рыцарь черного змея исполняет свой долг. Я узнал того, кто приказал рыцарям отступить. Некогда он был молодым воином, элитой дворцовой стражи. Его звали Хальфдан. Так ему тоже 500 лет? По сей день я помню последнее распоряжение, которое я, Сумеречный Меч, отдал Хальфдану в день падения Каэнриах, перед тем, как поспешил вернуться во дворец. Скажи всем рыцарям Черного Змея, чтобы они охраняли народ Каэнриах, несмотря ни на что. Это правда, что мы звались дворцовой стражей, но когда наступает беда, королевские особы, знаменитости, простолюдины, все оказываются равны. Перед ликом богов мы лишь жители Каэнриах. Видимо, в сознании этих потерявших рассудок рыцарей Черного Змея они все еще сражаются, защищая народ Каэнриах. Легко представить, что эти руины Каэнриах в разгар катастрофы, а хиличурлы народ, что просит о помощи. Теперь я понимаю, что они произносят. Их рычание не угроза. Тогда что они говорят? Речь почти неразличима, но я все же смог разобрать. Они повторяют древнее каэнриахское слово «бегите». Нигеротто.
Вот бы мой друг тоже также проходил сюжетки. Сочувствую. Так, они говорили не с нами. Они говорили хилил-чурлам, стоящим за их спинами бегите. Приходится признать, что их сила воли настолько сильна, что 500 лет разложения не разрушили ее. Чудо, рожденное отчаянием, я думаю. О, значит, Пайман и их неправильно поняла. Ничего, даже я на мгновение увидел в них врагов. Давайте продолжим двигаться к свету наверху. Я уверен, что рыцари Черного Змея не станут нас останавливать. Окей, погнали. Так, вижу призрака. Ну, давайте пощупаем. Нам туда? Я почему не вижу метку? Ви. Нам туда. Пойдем. А я боюсь, ты мало того, что фул читаешь сюжет, так еще и читаешь их вслух с интонацией. Ты вообще... Ну, я читаю из-за этого очень криво, потому что есть немножко дислексия, и это очень мешает. Поэтому, если я запинаюсь... Рыцари Черного Змея действительно больше не появились. Наверняка Хальфдан узнал капитана Дайна. Телепорт. Это нормально? О, я думал, он спустится вниз. Поехали. Яху! Так, можно я попью? Так, мы приехали. Так. Да прикольно ведь. Мне очень интересен Геншин. Я хочу пережить все вот эти эмоции. Я хочу почувствовать Геншин. Не понял. Баба, не то. Проходить без квестов, чтобы ничего не читать, мне не очень заходит. Я хочу проникнуться, понять, почувствовать. Отправляйся в центральную комнату на верхнем этаже руин. Верхний — это который нижний, да? Нет. Я чуть вниз не прыгнул. Меня истощил Геншин, поэтому ушел в ХСР. Но это нормально. Я тоже думаю, в какой-то момент я перегорю Геншином. Дайн, почему ты молчишь? Ты в порядке? Ничего, просто думаю кое о чем. Если ты собираешься меня утешать, в этом нет необходимости. Ну и ладно. Не больно-то и хотелось. Кстати, здесь камушки, которые мы не дособирали. Осколки вот эти. Надо будет потом собрать. Смотрите, в этой комнате запечатана дверь. Мы наконец-то сможем попасть в комнату посередине. Пойдемте. Пойдемте. О, еще пацаны сидят. Здесь такая грустная музыка. Тихо, головой не ударься. Блин, у них там... Подождите. У них тут уже все беда. Где? Би. Где мой? Надеть. Пацаны. Пацанов уже не почистить. Пайман никогда раньше не видела таких спокойных хиличурлов. Это потому, что они уже близятся к закату жизни? Я не могу их почистить. Пацаны, блин. Не хотят. Очень жаль. Очень жаль. Я бы хоть как-то помог, но не могу. Посмотрите наверх, там пруд. Даже пруд перевернут. Это место такое удивительное. Ты знаешь, что это за пруд, Дайн?
Пруд — часть города и тоже является наследием древней цивилизации. А главное, я думаю, именно он ослабляет проклятие. И здесь чувствуешь себя как никогда спокойно. Это ощущение сильнее, чем раньше. Я думаю, это потому, что вода пруда обладает очищающим эффектом. Очищающим? А может вода пруда полностью снять проклятие? Нет, это невозможно. Ты уверен? Я живу с проклятием уже 500 лет. Никто не знает о проклятии больше, чем я. Наше клеймо вплетено в судьбу самого мира. Проклятие богов действует на высоком уровне реальности, чем тот, где существует сам человек. Я чувствовал, что проклятие проникает во все вокруг меня, становится частью меня, даже постепенно замещает меня. На время подавить разлагающее действие проклятия еще возможно, но снять полностью — это все равно, что уничтожить неотъемлемую часть существа. Вряд ли после такого можно выжить. Что? Снятие проклятия грозит смертью? Проклятие, которое невозможно снять? Пайман, страшно представить. Я чувствую, что воздействие пруда не настолько сильно, чтобы снять проклятие. Максимум может его немного ослабить. А что за устройство внизу? Какое-то странное. А не принадлежит ли оно Ордену Бездны? Может, это и есть секрет Ордена Бездны? Честно говоря, я никогда не видел таких конструкций раньше. Возможно, ее действительно установил Орден Бездны. Но что они замышляют? Ляск. В этой дырке роскошный сундук, в который я не прыгнул. Ой, Пайман напугалась! Все ворота открылись! О. Босс-файт? Это опять вернулся Хальфдан. Хальфдан, ты хочешь мне что-то сказать? Он ушел, но не исчез, как в прошлый раз. Это знак, чтобы мы следовали за ним. Ну что, идемте? Так, возможно, это новая подсказка. Кажется, он не настроен против нас. Это правда. Так что, пойдем? Пойдем. Спасибо за подписку. Подождите. Я вижу здесь это центр. Это, скорее всего, вон там, внизу, где пипка. Где мы тогда не смогли взять, да? Я буду собирать по дороге камушки, которые нам попадутся. Но если они попадутся... Так, куда? Хальфдан спрыгнул с этой стороны. Последуем за ним. Так, наверное, сейчас я смогу поднять. Я вижу фею, которую мы принесли. Но я еще хочу вот сюда. Хиличурл спит, лежит. Это так грустно на самом деле. Когда ты видишь хиличурлов такими, ты знаешь, что они пришли просто умереть здесь. Немножко грустненько становится. Да, это тот, о котором я думаю. Так, он в самый низ. Давайте мы соберем то, что здесь есть. Вот здесь, да, роскошный сундук внизу? Нам же все равно в самый низ. Да, вот он. Ой, какой красивый лежит, ждет меня. Здрасте. Да, мать... Пилот пьяный пилот. Прекрати. Давай побуль меня, конечно. Так, это же вверху, мы вверху. Да. Ой, Чиори, кто пьяный за руль садится? Фу, таким быть, ё-моё. Поехали. Можно, пожалуйста, я соберу этот камушек? Повернись. Опустись. Молодец какая. Не с первого раза, правда, ну ладно. Так, мне кажется, в чатике там то ли спойлеры, то ли что, я читать не буду.
Похоже, Хальфдан отправился туда. Возможно, впереди есть что-то, и он хочет, чтобы мы увидели, чтобы мы это увидели за ним. Пойдем, пощупаем. Извините, бабочки. Бабочки есть. Здесь также сохранились следы па-па-па-па-па-па-па. Куда? А, все вижу. Спойлеров нет, окей. Впереди вход в лагерь хиличурлов. Давай посмотрим. Давай. Давай посмотрим. Ой, пацаны лежат. Блин, они реально такие грустные. Примитивный лагерь хиличурлов. Эти хиличурлы выглядят совсем ослабевшими. А кто-то как будто уже не дышит. Хальфдан хотел, чтобы мы это увидели? Так это или нет. Но здесь стоит все как следует изучить, осмотреть все вокруг и не упустите ни одной детали. Пацаны, так жалко. Этих хиличурлов уже почти не теплится искра жизни. Они вот-вот станут единым целым с тьмой. Хиличурлы, которых мы встречали обычно, всегда такие шумные. Пайман никогда бы не подумала, что именно так проходят их последние дни. Хотя у нас с хиличурлами связано не так много хороших воспоминаний, Пайман все же надеется, что в последние минуты они обретут покой. Да, у нас были, кстати, пацаны, с которыми мы танцевали, с которыми мы разговаривали. В этих ящиках хиличурлы хранят свою еду? Но тут, похоже, почти везде пусто. Хиличурлам не нужно есть под конец жизни. Пусть даже им еда больше не нужна. Но вот Пайман бы точно скучала по ее вкусу. Реально пусто. Как и обычные хиличурлы, эти тоже разводят костры. Но разве Дай не говорил, что хиличурлы начинают бояться света под конец жизни? Вдруг в самом конце они все же хотят почувствовать немного света и тепла. Ну, просто мысли вслух. Может быть, есть и другая причина? Может быть. Цветы. Нет, они еще дышат, они еще двигаются. Откуда взялся цветок так глубоко под землей? Может, это дань памяти почившим хиличурлам? Я знаю, что это за цветок. Я видел такие цветы раньше. Теперь и Пайман, он кажется знакомым. Это Интейват. Национальный... Ой, извините, это у меня сейчас выключу. Это Интейват, национальный цветок Каэнриах. Он цвел когда-то во всех уголках этой страны. Его цветение длится всего 2 недели. Но если сорвать и унести цветок из Каэнриах, лепестки перестанут расти и затвердеют. Только после возвращения цветка на родную почву лепестки снова станут мягкими и в конце концов превращаются в пыль. Вот почему Интейват символизирует странника вдали от дома и означает тепло Родины. Такой цветок я ношу в волосах с тех пор, как очнулась. Серьезно? Серьезно? О, получается, если этот цветок здесь, его принесли из... Не понял. А я где взял? Я где взяла его? Алло? Ваше Высочество, вы наконец-то согласились. Вот оно как. Сосредоточься на противостоянии небесному порядку. Мы пренебрегли своей первоначальной миссией, возрождением Родины. Мне следовало проявить больше решительности. Устройство почти готово. Ждем ваших указаний. Какие у нас шансы? Теоретически, возможно.
Неважно, даже если шанс составляет 1%. Мы и так давно в бездне. Для них лучше вернуться в круговорот рождения и смерти, чем жить, утратив достоинство. Они не должны продолжать нести груз своих так называемых грехов. Это благословение от Ордена, для Ордена, что вы приняли такое решение. Итар, брат. Что ты видела? Можешь рассказать? Да, ты долгое время была в оцепенении. Вы рассказываете Дайнслейва о том, что только что видели. Говорят, что между близнецами существует особая связь. Похоже, они пытаются снять проклятие с помощью какого-то устройства. Возможно, с помощью того предмета, который мы с вами видели. Он упоминал о возрождении Родины, да? Верно. Говорил, что это его миссия. Неудивительно. Самоупрямство. Подождите, а брат? Он же вместе с нами, да, я так понимаю, что он пробыл здесь намного больше в сознании, в существовании. Он и застал Каэнриах и все такое. Но неужели он так сильно проникся, что всей вот этой расой Каэнриах, и что он хочет все это вернуть? Почему ему плевать на сестру? Они же путешествуют между мирами. Это просто еще один мир, в который они попали. Почему он так привязался? Судя по всему, Орден Бездны планирует использовать это место, чтобы снять проклятие с Хеличурлов и вернуть им прежний вид. Они станут основой для возрождения Каэнриах. В конце концов, не может быть нации без народа. Что думаешь, у них есть шанс? Верх глупости, у них нет шансов на успех. Ни одного шанса из 100. Я уже говорил вам, что никто не знает, что это проклятие лучше меня. Я прожил с ним 500 лет. Спасения нет. Проклятие необратимо. Попытка насильно развеять его не принесет ничего, кроме новых страданий. Поэтому не стоит зря мечтать, что лучше повторять себе снова и снова. Это уже не люди. Ложные надежды и лишение эмоций ведут лишь к одному — падению, к тому, чтобы подобно им погрязнуть в лицемерии. Лучше приберечь силы для чего-то более достойного спасения. Почему я должна тебе верить? Что? Конечно. Я всего лишь тот, кого ты наняла для задания, а вот он — твой брат. Ты можешь встать на его сторону, пойдя на поводу у чувств. Не проблема. Твой выбор, каким бы он ни был, не заставит меня передумать. Я избрал свой путь — остановить бездну. Если мы не сможем достигнуть согласия, мы можем тогда на этом поверить тебе. Но это не значит, что я полностью тебе доверяю. Это означает только то, что я не одобряю твои методы, что я не одобряю методы моего брата. Вот как. Один шанс на спасение из 100. 99% вероятности мучительной смерти. Вот как. Никто не вправе делать такой выбор за других существ. Не говоря уже о том, что эти хиличурлы уже выбрали себе последнее пристанище. Похоже, я не зря задал тебе эти три вопроса при первой встрече. У тебя есть свое видение. Раз ты поделилась тем, что у тебя на душе, я тоже выскажу, что думаю. Сейчас меня волнует не столько, как остановить бездну, сколько то, как не позволить Ордену Бездну попрать последнюю волю Хольфдана и моих других соотечественников. Я должен положить этому конец. Понимаю. Предлагаю объединить усилия. Орден Бездны может появиться в любой момент. Идем дальше и будь начеку. Так, секунду. Так. Пацаны.
А, вы же свет не любите. Выглядит как издевательство. Мама, я на экранах. Да, ты на экранах, здрасте. Доброго времени суток всем, хорошего стрима, а стримеру удачи. Стас, спасибо тебе большое. Всем тоже всего доброго и хорошего. Отсюда также виден перевернутый город. Нет, осторожно. А! Что происходит? Этот цвет исходит из той центральной комнаты. Аж глаза режет. Мутация продолжается. Орден Бездны сделал свой вход. Дайнслейв. Я вижу, как ты никак не успокоишься. Снова объединился с сестрой Его Высочества. Зря я не проверил выход из телепортационной сети. И он отправил тебя сюда, в самое неподходящее место. Роковое стечение обстоятельств. Откуда я в тебе появилась смелость встретиться со мной лицом к лицу? В прошлый раз ты убежал как трус. Воля Его Высочества должна быть исполнена, а все помехи устранены любой ценой. В этот раз проклятие, мучащее наш народ, будет окончательно снято. Только вы мучаете их. В этих хиличурлах не осталось ничего, кроме проклятия. Говори как хочешь. Я не собираюсь убегать, Дайнслейв. Значит, отдашь свою жизнь только для того, чтобы отсрочить неизбежное. Как абсурдно. Но раз упорствуешь, так тому и быть. Ты действительно думаешь, что можешь использовать устройство под прудом, чтобы снять проклятие? Не стоит недооценивать технологию Ордена Бездны. Это устройство увеличивает очищающую способность воды в пруду в десятки, нет, даже в сотни раз. Я переоценил вас. Этот план еще менее продуман, чем я ожидал. Сейчас я послушаю диалоги и потом убью его, а то, я так понимаю, катсцена начнется. А, все? Так, пес. А можно убрать твой щит? Вот это водяной щит у него, да? Я тебя током бью, собака. Какой водяной щит? Раздуй. Раздуй, мать. Надо поменять, кстати, ланьянь, а то я с ней хожу как дурак. Уходи, дверь закрой. У меня теперь другой. Ух, вестник бездны, за которым ты так долго охотился, наконец-то уничтожен. Нет времени на пустую болтовню. Устройство Ордена Бездны активируется прямо сейчас. Еще не поздно его уничтожить. Да, давайте пойдем и посмотрим. Так, давай, можно я только поменяю? Воля к жизни и папа-папа. Скажите, пожалуйста, а как, насколько долгий этот квест? То есть пройдем мы его сегодня или нет? Возьмем Сахарозу. Кто? Где? А, вон. Включил светлую тему. Так, можете показать теорию? Могу. Оружие у нее сигна. Артефакты у нее золотая труппа. Ну и характеристики вот такие. Привет, как делишки? Флай, привет, все нормально, как твои дела, как твое здоровье? Вроде недолго осталось. Ну, будто бы уже скоро конец. Ну, не, по чувствам есть уже как будто бы конец. Сейчас там пару диалогов, финальная битва, катсцены и все. Но они же могут это растянуть. Ой, а мне наверх. Ладно, я пойду пока, удачки. Покемон, давай пока-пока-пока. Опа. Не понял. Открылся. Прикоснуться. Что такое? А, быстрый телепорт. Окей. Кассена, тихо, вырубаю вас. Смотри, усиливающее устройство. Уф, пацанам плохо. Всем плохо. Реально, если в них осталось только бездна, то это ничем хорошим не кончится. Дайн! Слишком поздно. Они в агонии.
И конец не должен быть таким. Нужно придумать, как остановить этот прибор. Он тоже помнит. Он защитит. Да, он видит страдания. Хальфдан! Не надо. Капец-то грустно. Я думал, он вмиг разлетится в прах. Удивительно, насколько сильна душа Хальфдана. Прочь с дороги. Хватит нам докучать. У тебя разве нет забот посерьезнее? Что ж, у тебя есть редкая возможность избавиться от меня. Дайнслейв. Разберитесь с ним и отключите это устройство. А ты что будешь делать? А ты что будешь делать? В смысле разберитесь? Я тебе что, мальчик на побегушках? Ой, а ты что такой слабый? Ты где? Так, вот так, вот так. Ага, у тебя секретики есть. Это у него резонанс к электро, я так понимаю. Какой ты хитренький пес. Так, ну блин. У меня главное ДД электро, алло. Сейчас все будет. Сейчас все будет. Еще чуть-чуть откат. Вот так. Капец тебе, собака. Все. Что же делать теперь? Мы избавились от чтеца бездны, а устройство все равно не останавливается. И Хальфдан... Я заменю его. На меня не подействует эффект ощущения проклятия. Нет. Пока устройство остается активированным, проклятия не будут использовать свои силы. И только ты сможешь противостоять Ордену Бездны. Не дайте его жертве пропасть впустую. Не тратьте время зря. Видите лучи и порталы? Должно быть несколько энергетических устройств установлены в разных местах. Найдите их быстро. Ладно. Значит, мы должны пройти через порталы бездны? Эй, подождите, Пайман! О! Блин, я напугался. Поехали. Сломать можно? Ага, пацаны. Вот у вас стихии, конечно, вам вообще не помогут, ваши стихии. Вы прям не в тему. Эти хеличурл выглядят так, как будто они сильно страдают. Значит ли это, что, Дайн, ты тоже сейчас мучаешься от боли? Ничего. Хольфдан и другие рыцари пострадали гораздо больше, чем я. Нужно быстрее. Папа. Не успел. О, пацаны, светится. Ну ладно. Так прикольно. Так. Я прошел. Все, не идет сюда. Теперь туда. При Тенре у тебя есть личная жизнь, конечно. Ты думаешь, 2 часа в день делить на стрим это так много? Опа-на, чё? Секунду. Сейчас. Кто я? Где я? Так. Цепляйся. Цепляйся, мать. Не понял. А вот эта штука для чего? Яички нужны. Жемчужина бездны. Странная жемчужина, которую оставляют враги из бездны. Присмотритесь к ней, и вы увидите окутанные туманом грезы древности.
Чел-то умирает, сдерживает луч, на кристаллики собирает. Алло. Я просто прохожу, и все окей? А, нет. Вы где были? Я же вас ждал. Я просто этих чуваков ждал. Они не появлялись. Скорее уничтожь все эти устройства и положи конец страданиям хиличурлов. Да я пытаюсь, алло. Я нажал. Так. Ничего нового. Ой, а теперь электрические есть. Так, сейчас. Да-ба-ба. Секунду. Вот так. Вот так. Вот так. И все. Остался последний. Последний. Терпи. Терпи. Да зайди. Зайди, там мужик умирает, алло. Вокруг темно, нам нужно вернуться в центральную комнату и проверить ее. Так, подожди. Где нам? Где? Ты жив, цел, орел? А вот и все, верно. Теперь устройство выключено. Чувство жизни исчезло. Удалось ли нам сорвать план Ордена Бездны? Но Хольфдан, кажется, в нем не осталось ни капли жизни. Я проверю. Дайн как-то погрустнел. Такое воссоединение бывших соратников, и это сурово и грустно. Пойдем. Так. Свет? Прошу извинения, мастер Дайса, сумеречный меч. Тогда я подвел вас и не смог защитить наш народ. Ты ошибаешься. За последние 500 лет ты сделал все, что было в твоих силах, чтобы... И по сей день ты олицетворяешь славу чего-то кого-то. Каэнрях еще не погибла окончательно, не так ли? Ведь вы здесь. Верно. Пацаны. Это значит, нет необходимости возрождать Родину. Это был дух Хальфдана. Здесь немало странных сил. Неудивительно, что и духи здесь есть. Однако, если вы хотите продолжить исследование и идти дальше, будьте осторожны. Мы будем супер осторожны. О нет, Дайн, ты разве не идешь с нами? Это устройство сильно меня потрепало. Мне нужно время, чтобы прийти в себя. Понятно. Нет, Пайма на самом деле так и думала. Ты держишься на грани. Пора сделать перерыв, Дайн. Отдохни немного. Отдохнуть?
Такого слова нет в моем лексиконе. У меня есть более важные дела. Проект плетения судьбы еще в силе. Я даже подозреваю, что усиливающие устройства здесь также связаны с этим проектом. Я тоже буду начеку. Вернемся к этой теме, когда ты восстановишься. Спасибо за понимание, нанимательница. Я лишь надеюсь, что в следующий раз, когда мы встретимся, ты будешь знать, на чьей ты стороне. Ну и ну. А он злопамятный, приберег свое ехидство до самого конца. Жаль, что ты так и не смогла снова увидеть своего брата, но, по крайней мере, мы узнали полезную информацию. Продолжай свое путешествие, и вы непременно однажды встретитесь, и все будет хорошо. О да, Паймон забыла. Мы же пришли расследовать странное поведение хиличурлов. Мы узнали достаточно, чтобы доложить шахтеру. Вот только, кажется, обычному человеку будет сложно объяснить, что здесь происходит. Ладно, главное не забыть об этом поручении, когда мы закончим. Окей. Да пребудет с тобой слава. О. Регион Сумир, направляйтесь туда. Чат нас в Сумир отправляют. Удачи стриму, посмотрю в записях. Чакмейт, давай, удачи. И привет тебе в записях. Здравствуйте. Как же потешно... Что потешно про справедливость кричит. Да. Тен разучка. Спасибо. Какой Сумир? Пол Инзума не открыто. Я человек простой, мне игра говорит, я это... Ну ладно, ты прав. Зато у нас есть круточки. Что нам еще надо в нашей жизни? Давайте сделаем что? Ага. Вот. Мы что сделаем? Мы здесь сейчас чуть-чуть пробежимся. Давайте я вас включу. Добрались до Сумира. Ну, вряд ли. Да, кстати, Эндрюс нам говорит, надо... Экономию да пройти Следующий стрим будет по экономии. Пацаны, а вы чё лежите? Я вас спас уже, алло. Прекратите. Ну-ка. Что? Что? Что я сделал? Что это было? Что за свечение? Что произошло? Что происходит? Я не понимаю. Ага. Ну пойдемте вон там развеем. Фоточка, вон там фоточка. Сейчас пойдем фоточку забирать. Привет. Ревец говорит, очищение некоторых скверн. Наталья Дубовицкая говорит. И Цуруми бы еще. Ревец говорит, с помощью свечения... Цуруми это что? Так, я не понял. Вы что гоните? Вы что такие плотные? Хиличурлы бездны были не такие плотные. Оло. Так, мы идем за картиночкой. За фоточкой. Йипли говорит, Цуруми – остров на Инадзуме. Да? Эндрюс говорит, Блин, столько у нас всего в 50 Инадзуме. минут, можно пару островов открыть в Инадзуме. Ну, в смысле открыть? Мне же нужно будет там квесты пройти. Йипли говорит, Открыть-то тебя не там проблема. Цуруми и Сейрай не открыты. Неплохо. Открыть не проблема, но там же нужно проходить квесты. Логично? Логично. А сколько... Надо сходить посмотреть, сколько Йипли вообще говорит, нужно для ты прокачки. офигеешь еще от числа локаций в Сумеру. Понка говорит, Не, но новая локация будет. По Ревец крайней мере. говорит, Бу. а как вы на персонажах 90 уровня Цуруми не знаете? У меня 55 Тарлак ранг, говорит, да. Ну просто я если иду чисто по монстр будет сюжету. заражен бездной, он будет Я крепким. не спидраню, поэтому у меня 55-й ранг приключений, но я еще не был нигде. В Эндрюс Сумеру еще не говорит, был. Квесты Цуруми проходятся 5 реальных дней, около того, так что советую начать Цуруми сейчас. Ох. Как я ненавижу эти квесты, которые на время, в реальном времени.
в реальной жизни. Серьезно. Так, пацанов мне не надо. Что такое? Так, это на время кабала. Ну, давайте почистим чуть-чуть. Я не вижу больше ничего такого интересного, поэтому давайте сходим. Назар YT говорит, ты уже идешь в Сумеру? Нет. Епли говорит, да, Надо это такая экономить тема была в этим. Сумеру и Надзуме, контент в реальном времени растягивать. Епли говорит, хорошо, что отказались от этого в итоге. Но мне все равно придется через это пройти. Ай-яй-яй, света нет, света нет. Тихо, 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 тихо. Где? Есть что? А где? А, вон есть кристалл. Я не понимаю, они же не появляются новые, да? Ну, типа, я через день приду, а он заново вот эта фигня вырастет. Я же очищу и будет все чистенько. Я прав или прав? Просто я бы хотел все очистить, чтобы было максимально чисто, насколько игра позволит мне это сделать. Так, давайте сходим к женщине вот этой. Посмотрим, что она хочет от нас. Тут квест есть. Я его пока проходить не буду. Давай, адъювант. Улучшить. О, могу. Наталья Дубовицкая говорит, появляются снова. Это плохо. Так, смотрите, нужно еще 3. И мы 10 уровень покупаем. А, это мы 9 покупаем? Подожди. Нет, мы 10 купим, все. Это мы получили только что. Все? 3 штучки надо. Вы мне говорили, что вот эти области, это они подсвечиваются, где оставшиеся камушки. В принципе, мы можем пощупать их. О, вон вижу уже. Он так легко лежит. А прикиньте, у деда сейчас еще бы хвостик был. Было бы так классно. Может быть, я вне стрима это получу. Если хотите, конечно. Так, что там, куда дальше? Зиши говорит, hello. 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 It's me. А где? Все, не помечено? Мне же еще 2 надо найти. Непонятно. Я как будто бы вот здесь видел 1 или 2. Сейчас, секунду. Зеши говорит, мяу. Мяу, видишь, на экране у тебя теперь. Лапкой бьешь по экрану. Ты шо, кот? Вот эти штуки тоже закрываются, то есть мне нет смысла их открывать. Они постоянно закрываются, я их потом заново открываю. Это очень обидно, потому что я бы хотел просто, чтобы все было чистенько, красиво. Я понимаю, зачем они это делают, чтобы возвращаемость и вот все вот эти дела. На Z нажми. На Z? А, нет, я через F его открыл. Или ты про какое место говоришь? Вот это палка, как палка, конечно. Давайте пролетим, сейчас посмотрим. В любом случае мы же на карте увидим, если что. Если он есть. Вон до туда пролетим. Если нет, то мы телепортируемся дальше. Может быть, можно купить какую-нибудь штуку, где показывают, где эти камушки, как для оклов. Это что ж, по сути, оклы? Просто я не помню, где можно было бы такого купить. Да, здесь нету. Наталья Дубовицкая говорит, а теперь карту. В смысле, из этого потом карту? Нету. Нету. Могу еще раз. А, вот. Вот теперь, да, покажет?
Как это хитренькая Наталья. Ладно, все понял, принял. И теперь, значит, вон та штука у хиличурлов, это было просто, что я активировал, типа, найди мне место, где находится окул. Так, я правильно иду? Карлайф говорит, вы для меня Америку открыли. Полезные стримчики, все дела. Так, я же правильно иду? Да. Извините. Извините, извините, дайте пройдите. Где дырочка? Здесь же дырочка должна быть, нет? Да. Так, где? Или нужно... Епли говорит, плюс. Тенра, ветеран Геншина, Алло. учит нас новому. Это нужно было вот этой штукой взорвать? Нет, подожди. Он с другой стороны, Зеши походу, говорит, открывается. черепаха. Вафлном говорит, приветики. Приветики. Я думаю, это с другой стороны тогда открывается. Мы сейчас пойдем с другой стороны. Все логично. Обидно, досадно, ну ладно. Тихо, тихо, тихо. Пацаны, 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 пацаны. Ай, засранец. Так, идем туда. Тихо. Кстати, я же потом убивал этого Двалина. И он такой изичный, просто как пуси. Развалился. Я его 2 раза прошел для ачивки. Паник говорит, ты на разломе? Да, я уже его закончил. А, вон он. Ну как, основную Зеши сюжетку говорит, закончил. театр, кстати, легчайший. Да? Я даже пройду 6 этажей? Да. Мать, ну прекрати. Наталья Дубовицкая говорит, а внизу у змея рыцаря бил. Да. Я же его вроде даже на стриме бил, и без стрима бил, потому что мне надо было что-то с него выбить. Вафлном говорит, а можешь потом показать, как проходишь бездну с Варесой? Я не прохожу бездну с Варесой. Я дальше 10-го этажа, ну то есть 11-й этаж, 1-й зал я максимум проходил, больше не проходил. Я слабенький еще, я же начинающий игрок. Так, что мы делаем? Мы делаем вот так. Происходит magic. И мы идем вот сюда. Я ж там был. Пацаны, а вы не видели окул? Непонятно. Я не понял. Это он же не может быть снаружи. Так, слезь. Но тут стена. На карте мне... подождите, я могу наверх пойти. А я могу сверху вниз спрыгнуть? Ну давайте попробуем сейчас откатиться, вон туда полетим. Я понимаю, что это вряд ли какой-то незаконный способ, скорее всего, как-то Вафлном говорит, продумано. Шелтерин? Шелтерин. Котик в коробке. Епли говорит, может внизу? Не знаю. Ай, она сама упала, это не я нажал. Тихо, бабочка. Стопэ. Тихо, тихо. Наталья Дубовицкая говорит, скорее внизу. Чан У говорит, внизу пойму. Уверен? О, появился, действительно. Но я не то чтобы его стал видеть. Дырочек тут нет. И даже не пахнет. Может быть, вон там, где закрыто. Подожди, миллилиты. Реально людей в разлом пустили, серьезно? Это прикольно.
Одобряю. Вот это. Пучите. Открывай. О, опа, на чё? Да, ё-моё. Ладно, он все равно ничего не сделает мне. Пофиг, да. Угу. Сейчас бы еще попадать. Все. Тебе здесь не место. Поврежденный журнал. Потрепанный дневник со... что странными фиолетовыми... Наталья говорит, там вроде туннель есть, а Да-да-да. вход сбоку где-то. Нашел. Со странно фиолетово-черными прожженными следами на страницах. Сегодня день распуска команды раскопок. Собранные данные будут обобщены, а затем переданы посланнику зала Хуаншень завтра. Мы обнаружили, что дверь в кабинет открывалась 3 раза. Возможно, это были похитители сокровища. Нужно быть начеку на случай возможной кражи. Подобные данные переданы террасе Юйцинь для определения долгосрочного воздействия на разлом. Обнаружена странная черная субстанция. Фиолетовая черная грязь внизу. Люди. Что-то проскользнуло в прикрытую дверь. Чё проскользнуло? Как эту клетку открыть? Надо найти ключ. Но я не знаю, если честно. Вроде я этот ключ по квесту взял. Просто разлом проходишь, и ключ у тебя будет так или иначе. Привет, кстати. Алло. Это бесконечная штука. Окей. Окей. Наталья Дубовицкая говорит, еще бы дедушку найти в разломе. Дедушку? Мы находили записки, игрушки. Мы ж находили. Который потерял, сказал найти, что он там ради своей дочери делает, все вот это. А она уже там взрослая, все дела, вот это. Мы проходили. Ипли говорит, ключи обычно или с сундуков неподалеку, либо с мобов падают в таких случаях. Вот такие ключи? Ты уверен? Ну, кстати, да, я не первый раз открываю подобные ворота. Это вроде 3-й, который я открыл. Мать, я пришел. Адювант легко качается, на самом деле. Чпоньк. Так, кстати, у нас куча ачивок, давайте почитаем. Именная карта, что у нас тут есть? Вот такая. Наталья Дубовицкая говорит, не, того дедушку, с которого разлом начинался, мы записки про него искали. Вот этого я уже не помню. Так, если долго смотришь в бездну, бездна начинает смотреть в тебя. И хотя вы воссоединились с Дайном, бездна наблюдает за вами. Красота и проклятие. Узнайте тайну о рыцарях Черного Змея и Хеличурлов. Воля к жизни и глубина скорби. Победите Вестника Бездны. Да пребудет с тобой слава. Завершите реквием гулких глубин. Извините. Стоп, еще что-то есть. Ослепляющий блеск. Улучшите адювант цветоносного камня до максимального уровня. У меня на 80% разлом пройден, неплохо. Что такое? Что ты хочешь? У меня теперь 2 заготовки. Давайте крутанем. Мы все так же хотим, чтобы к нам пришла Бэйдоу. Обычно не сижу на стримах рандомных челиков из реков, но с тобой прикольно. Спасибо большое, я рад. Крутим-вертим. Бэйдоу, пожалуйста, я тебя очень прошу. Приди 1 раз ко мне. Мне не нужно C-миллион. 1 раз. Клятва стрелка. Лук ворон. Карлайф говорит, Бейда, давай, цей. Угу. Сумеру. Капец, мы открыли Сумеру, ну как так? Я в шоке. Новая локация, наконец-то. Давайте сделаем как. Мы сейчас вернемся в Манштаб.
Там мне надо перезапустить пацанов и девчонок. Почему у меня книга горит, напомните? А, я не отдал, вот как раз. К звездам и к безднам! Добро пожаловать в гильдию искателей приключений! Гильдия благодарит тебя за выполненное Казухини поручение. Вот говорит, твоя награда. Тенра чистить Сумеру полный кошмар. Да я не буду его чистить. Я же не играю не ради просто, чтобы задрочить Геншин, а чтобы почувствовать историю, проникнуться ею. Пожить немножко, втаивать, все дела. Нет, не задрот, как вы. Вот. На самом деле, если мы выполним БП, то у нас будет еще крутки. Так, что нам нужно? Что мы можем сделать? Смолу потратить не проблема. Боссы. Кстати, мне нужно... говорит, вот это Сумеру еще мой сделать. кошмар. Сумеру. Кстати, все на Сумеру жалуются, что оно страшное, там, непонятное. Давайте сделаем как? Давайте я открою коп, и мы Наталья чуть-чуть Дубовицкая говорит, поколупимся. а сходи в разломе. В 400, где чистые воды. Так, и что будет? Разлом. Где чистые воды. Где мы были? Я уже забыл. Вот этот. Спасибо за подарочек. Правильно? Нет, нет. Телепорт вверх тормашками должен быть. Вот этот. Чан, Уда говорит, а есть плейлист прохождения? Интересно посмотреть, как проходил. Да, у меня Карлайф есть говорит, самой первой Мне, например, серии, нравится ходить под землей. где я только-только вообще разбирался вообще, что такое Геншин и как надо мной все издевались и смеялись. Хотя не сказать, что сильно много изменилось. Но плейлист есть, если хочешь, можешь посмотреть. Я как-то недавно на него наткнулся, такая ностальгия. Чистых источников. Вон там, наверху. Попить водички оттуда? Наталья Дубовицкая говорит, не этот, ТП, где деревянные мостики. Где Зипли говорит, деревянные мостики? мы до сих пор смеемся и чуть-чуть Да, издеваемся. ну вот без здесь негатива. деревянные мостики. Конечно, рассказывай. Чану говорит, спасибо, устрою марафон. Давай, хорошего тебе Вафл Нон просмотра. Вот, например, Фонтейн и Натлан Увидимся был для меня самым легким. на будущих Chill W стримчиках. Cat. Карлайф говорит, Фонтейн хочу в пощупать. нескольких сериях скамила вода. Всегда скамит вода, до сих пор вода скамит. Вот эти мостики? Натали. Наталья Дубовицкая говорит, чуть ниже еще один ТП, и там в туннель, в зеленую область. Вот сюда. Чану говорит, Все алоэ понял. сердце. Епли говорит, Фонтейн пушка-бомба. Там утонуть нельзя, кстати. Это идеальная локация для меня, да? Так, нам вот сюда, да? Бум. Попкой сел на лицо и все. Минус жизнь. Вафлном говорит, ага, Опа. Фонтейн имба. Меня постоянно в Геншине булит вода. Я надеюсь, что Фонтейн принесет мне умиротворение и дзен я познаю с вот этой всей водой. А может, Натали решила меня опять утопить, и она меня ведет в непонятное место? Там сундук. А, там кабанчик еще, кстати. Я же его тогда так и не стал трогать. Или я его убил? Наталья Непонятно. Дубовицкая говорит, место, где фатуйцы стояли, и от него направо. Казухини говорит, принесет я получил кайф. Карлайф говорит, Бом! Фонтейн проходите Эй! вообще кайф. Забулил. Иди сюда. Кабанчик. Свежий кабанчик. Иди сюда. Ну давай, ну ты такой медленный. О, господи. Вафлном говорит, Фонтейн самый легкий. Не торопись. Вафлном говорит, для меня. Посмотрим. Минус кабанчик. Окей. Так, что это у нас? Нужна вода.
Я вода сейчас. Надо раздуть. Я могу уже раздуть ее просто. Я не могу раздуть воду? Наталья Дубовицкая говорит, большое дерево лежит, внутри записка. Окей. Сейчас. Серьезно? Мне надо брать... О, господи. Я же могу Старлайт раздуть говорит, воду. приближается Сумеру, а все о Фонтейне. Давай. Кто там еще? Так, возьми гриб, господи. А где еще? Ага, вижу. Женщина-депендент говорит, сегодня театр Воображариум обновился. Я знаю. Епли говорит, в Мы уже Геншине все в только него и зашли. говорят, что о Фонтейне. Карлайф говорит, геологика в этой... Явно автор-геймер говорит, интересный факт, как по мне, Сумеру сложен, в плане того, что чистка сложная, много подземных карт, заданий куча, и самое, что меня бесит, это поиск около 70 аронар. Женщина-депендент говорит, ты будешь его проходить? Карлайф Да, говорит, конечно. в этом монументе... Нет, это прыжок. Ну, значит, мы идем... Я думаю, что последний где-нибудь наверху. Нет, вон он. Все окей. Блин, зачем ему давать водные стихии, если он находится под водой? Оло, игра. Явно автор-геймер говорит. Ты, кстати, туман на острове в Инадзуме убрал. Туман... Да? Я молнии убирал. Так, что нам говорила Натали? Вафлфолном говорит. Я ненавижу Арарар. Я так Чил понимаю, ты W говоришь Dog, про вот эту Чил зону. W Dog. Эк. Где-то там в корнях. Епли говорит. Ты на остров с туманом даже не высаживался. Да? Ну, все тогда. Ага, нам вон туда. Бум. Даже не нюхал еще его, получается. Наталья Дубовицкая говорит. Не убрали еще. Это правильно дырочка? Тут вообще есть дырочка или мне вон в ту дырочку? Наталья Дубовицкая говорит. Не, Ага. там, где ты был. Да что ж Явно такое? автор-геймер говорит. Там просто надо, не помню сколько надо, наверное, раза 4-5 заходить. После Ксавье мне вообще ничего не страшно. Говоришь, лагерь фатуицев здесь должен быть. Я не вижу лагерь фатуицев. Ипли говорит, квест, кстати, с тем островом в целом интересный, но его прохождение душит, что капец. Я не люблю, где надо заходить каждый день, реальный день. Это не... Вот лагерь фатуицев. Так. И вот сюда, да? Налево ты говорила? Па-па-па-па-па. У меня уже чат уехал, я не вижу. Большое дерево. Нет, я вернулся обратно. Наталья Дубовицкая говорит, там, где сундук открывал дерево, упавшее поище. Извините. Ну пойдемте зайдем еще раз, посмотрим, что там будет. Наталья Дубовицкая говорит, направо от лагеря. Ну вот. Я сверху посмотрю. Я же пошел направо от лагеря. Упавшие вот Явно это. автор-геймер говорит, там не каждый день подряд надо заходить, но туман появляется на следующий день, когда ты его убрал. И так до того момента вон вижу. пока. Это спойлер Тенра, нет. не хочет их слушать. Алло. Ух ты. Так, секунду. Рабочие инструкции с надписью «Х» на обложке, предположительно имя владельца. На первых страницах написано: Цедин искал игрушку, которую он... Вот, я же про это и говорю, мы же это сделали. Он подарил своей дочери, но так и не нашел.
Поэтому завтра мне придется углубиться в шахту и помочь ему в поисках. Как же чешутся уши. Мои уши чешутся, мои уши. Это так раздражает, у меня почти закончилась еда, а этот голос сказал: но я ведь могу съесть этот гриб, или нет? На последних страницах написано: слышу, грибочки, вкуснятина, грибное мясо. Беда. О, мужик, неожиданно вы слышите шепот за спиной. Хе-хе-хе, а вы откуда? Ого, что у него с лицом? Что с лицом? У него красные глаза, и он весь фиолетовый сам. Путешественница, он так тихо подкрался сзади, а может быть он... Нет, не может. Хе-хе, как вы здесь оказались? Ой, я напугался, Пайман, твои ноги. У вас же тоже еда закончилась? Ты дядя... так ты дядя Хэ? А? Что? Молодежь, что вы там говорите? Я не слышу. Мы спрашиваем, ты дядя Хэ? Да-да, он самый. Так вы тоже тут внизу застряли и все съели? Вот не повезло-то вам. Ну ничего, у меня тут есть кое-что пожевать. А о голоде должно быть. Хе-хе. Пайман и в самом деле захотелось есть. Нельзя есть все грибы без разбору. Не тяни всякую гадость в рот. Кажется, он не в себе, и цвет лица какой-то странный. Видимо, грибов переел. Грибы? Мясо грибочка вкусное. Вот, хотите попробовать? Ну как так? Что случилось? Грибочки пропали. Плюнь-то на эти грибы, пошли вместе в лагерь. Нет, грибочки пропали. Без грибного мяса не хватит сил на дорогу. Я никуда не пойду. Нет грибов, нет больше еды. А с грибами куда угодно пойду. Тогда где нам найти эти самые грибы? Грибы? Я знаю, где можно найти. Давайте раздобудем грибного мяса, и сразу силы прибавятся. Тут рядышком. Ничего не поделаешь, путешественница. Пайман думает, что придется сначала найти грибы и накормить его. Похоже, так и придется сделать. Мясо грибов. Большие грибы. Мы можем съесть большого гриба в центре, который большой и разговаривающий. Эй, а куда он пропал? Это квест? Я могу его пройти? Подземное испытание земли драконов. Не то. Ритмы, мир колонн, пропавший шахтер. Вот. Отслеживать. Так, сразу видно, Тенра чувство уже испытывал, раз ты хорошо описываешь. Грибочки, да. Ты так много разговариваешь. А, да, это грибочки для дяди Хэн. Наталья Дубовицкая говорит: грибочки — это тема. А что такое? сумерок. Почему вокруг так много грибных монстров? Грибные монстры и грибное мясо. Плохо дело, это плесневики словно из-под земли растут. Грибные монстры, хе-хе, замечательно. О, мужик поплыл, конечно. Он их махом он с ними махом разобрался. Геймер говорит. И не только Сумеру немного и Натлан. Ого, мощно! Хе-хе, грибочки, грибы. Как поем мясо грибов, так спина больше не болит, и силы появляются. Хе-хе. Я чувствую себя таким молодым. А монстр-гриб лучше грибного мяса. Большие, вкусные. Хе-хе. Может ли быть, что дядя Хэ стал таким сильным после того, как съел мясо грибов? Тенра, путешественница, раз мы можем стать сильными, то давай поедим. Тебе просто хочется что-то пожевать. Пайман просто любопытно, какие они на вкус. Ну, Пайман знает. Но ведь теперь дядя Хэ согласится вернуться с нами. Грибное мясо вкусно. Дядя Хэ, идемте вместе с нами обратно. А?
Вместе? Хорошо, вместе поедим грибного мяса. А если его высушить, то надолго хватит. Надолго. Пайман говорит, в лагерь идем. А? Вдвоем? Ну ладно, грибов я поел. Можно хоть на вдвоем. На водоем, простите. Ох, путешественница, нам нужно побыстрее отвезти дядю Хэ к Циньву. Тихо. Тихо. Так, пошлите. Посмотрим, что там скажут. Девчонки, мы привели вам психа. Грибочки, вкуснотища. Маленькие грибочки, грибные монстры, большие грибочки. Дядя Хэ, что с твоим лицом? Дядя Хэ, ты живой? Твои родные уже звали на похороны. Но какие же похороны, если тело-то не нашли? Неважно ты выглядишь. Наверняка настрадался там в шахтах. Но все-таки ты живой, так здорово. Живой. Живой гриб такой вкусный. Дядя Хэ? Мы его уже нашли таким. Он немного умом тронулся. Все про грибы бормочет. Грибы. Среда в глубинах разлома очень опасна для людей, а грибы и растения вредны. Зал Хуэшэнь настрого запретил шахтерам их есть. Но дядя Хэ застрял в шахтах на годы без еды. На годы? Что же я скажу его семье? Что касается грибов, кто-нибудь изучал грибы поблизости? Наверняка Хидив сможет помочь. Он ученый из Сумеру и наверняка изучал грибы. Вы подождите немного, а я схожу за Хидивом. Пусть осмотрит дядю Хэ. Грибы, грибочки. Ох, Пайман не уверена, что можно ли помочь дяде Хэ. Если он таким и останется, то его возвращение не принесет радости семье. Ты предлагаешь его убить? Грибы, грибочки. Я серьезно рассмотрю предложение о сокращении твоего вознаграждения. Даже не начинай. Ты сначала взгляни на этого человека. Уши чешутся. А? Кто это? Что у него с лицом? Путешественница... Это ты его так... Что? Так это ты его нашла? Везет же тебе на необычные приключения. В каком состоянии он был найден? В таком же. Вы расскажете Хидиву о том, что нашли дядю Хэ. Хидив внимательно его осматривает. Все в порядке, никаких существенных повреждений. Видите, он постоянно говорит, что у него чешутся уши. Это потому, что споры этого гриба попали в слуховой проход. Так у него уже весь мозг там в спорах, алло. А это микоид, то есть гриб, то есть этот гриб действительно ухудшает здравомыслие при длительном употреблении. Но он не слишком вреден для человеческого организма. Значит, он поправится. Я вычистил грибок из его тела и сделал лекарство, чтобы подлечить расстроенные нервы. Ему нужен хороший отдых, и тогда он наверняка придет в норму. А деньги за лекарство? Сырье для лекарства совсем дешевое. Всего лишь месяц обедов в шатре Сэньцю. Ерунда. Синьюэ, простите. Ерунда. Я придумаю, как тебя отблагодарить. Оу май. Деньги Я же говорю, деньги можешь оставить себе. Я ведь могу просто добавить еще одну сумму в отчет. Когда в разломе были найдены эти грибы, я хотел изучить последствия длительного их употребления, но не смог найти помощников, готовых поучаствовать в экспериментах. Ты хотел сказать подопытных? Можно и так сказать, но мы изучили этот гриб и выяснили, что он не наносит необратимого вреда человеческому телу и разуму. Однако окружающая среда в разломе особенная, так что она вполне могла оказать влияние. В любом случае, если принять это лекарство, а затем хорошенько отдохнуть, то все еще есть хорошие шансы на выздоровление. Вот и замечательно. Я его скоро приведу. Когда он пропал, Что? Когда он поправится, мы отвезем его домой и расскажем братьям.
Раньше он был опытным умелым шахтером. Он приглядывал за новичками в штольнях. Когда он пропал, все задавались вопросом, неужели властелин камня так слеп? Как такое может случиться с хорошим человеком? Все будут очень рады его возвращению. Прикольный квест. Дядя Х. Уши не чешутся, но... Грибочки, ох, где же мне еще найти мясо грибочков? Понял. А, у нее нет диалога. Окей, прикольно. Главное, чтобы гриб не кардицепсом оказался. Ахидив еще несколько квестов дает. Фотки со скелетом. Тут фотали для одного из них. Я вроде еще не все сделал. Все, ладно. Такой дерзкий. В любом случае, я думаю, я пока разлом покину, потому что разлом мне тоже немножко надоел. Вот. Давайте куда пойдем? На самом деле, я хотел открыть кооп, чтобы мы немножко слили смолу, сделали все дела. Но время уже подходит к концу, точнее, уже подошло. Поэтому давайте крутанем еще раз в надежде. Пожалуйста. Пожалуйста. Вот у меня останется один примагем. Можно мне Бейдоу одну штучку? Пожалуйста. Холодное лезвие. Осталось 5 дней. Я не буду донатить больше. Я уже очень давно не донатил и донатить больше не буду. Нафиг Genshin Impact. Забулил меня до смерти уже. Ладно, я думаю, вне стрима Эндрюс говорит, я тоже этот день ненавиду. Карлайф говорит, летит только одно синее месиво. Угу. Что хотел сказать? БПшку я вне стрима выполню. Что я выполню? Блин. Священный призыв семерых выполню. Говорит, бывай. Давайте я вон туда быстренько одного босса сейчас просто схожу вольну и все. Пойдемте вольнем кого? Эндрюс говорит, в театре на последнего босса не осталось ни одного натлановского перса. Мини, Кианабара Торсидики перса. Мопотверебисеки, перебисеки, перебисеки, писеки, перебисеки, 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 писеки, перебисеки, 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 перебисеки. Мини, бисеки, перебисеки, перебири. Господи. Да, я понял. Звездную пыль. Эндрюс говорит, ое, недоинтеллект, заклинило. Да? Епли говорит, это что Среда, за суббота, воскресенье. Карлайф говорит, сегодня что происходит, ахаха-аха. Вот так вот, озвучка приболела. Ахида. Вторник, пятница, воскресенье. Блин. Четверг. Явно автор-геймер говорит, сегодня четверг. Сегодня четверг. Можно создать 3. Давайте просто схожу быстренько, чтобы слить все, что можно слить. Перебейся. Так, тебя меняем на тебя. Здесь пир рекомендую? Да я думаю, ну ладно. Поехали. Быстренько. А, вот почему пир. У них был иммунитет? Здравствуйте. Давай.
Ты хочешь меня чпокнуть? Я сам тебя чпокну. Все? Женщина-депендент говорит, может, Коух все-таки? Не, ну я могу, но это просто зайти-выйти. Сейчас буквально еще три раза сюда сходить и все. Я могу открыть, мне не жалко. Явно автор-геймер говорит, фух, меня чуть не стошнило, сейчас намного лучше. Что такое? Почему тебя тошнит? Давайте открою колб. Нет, да? Свободный вход. Заходите. Но опять же, это будет очень недолго. Надо оно вам или нет? Женщина-депендент говорит, давай. Явно автор-геймер говорит, просто за кошкой убирал туалет. Блин, пацаны, мне вас так жалко. Кто и где? Кто зашел? Файрони. Все? Пойдем? Я не думаю, что сейчас кто-то еще зайдет. Поэтому погнали. Тихо, тихо. Итак. Карлайф говорит, я-то думала опять грибы. Совместно. Казухини говорит, сейчас попробую звити. Сейчас ждать? Ну давайте, я чуть-чуть постою, подожду и погнали. Так, давайте пока что. Шо-шо-шо. Казухини говорит, да. 1000 лимит опыта на этой неделе. Это, кстати, хорошо. Потому что я смогу все сделать. Мы сходили в данжи, кстати, у нас же есть данжи, вот этот квестик. Ну тут много надо. Застой артерии. Ну, самое стопроцентное это вот это мы сейчас уровень поднимем, у нас останется 1. Вот это можно будет в воскресенье сделать. Вот это можно изи сделать. Ну и все тогда. Нам хватит уже. Ну все тогда, я уже вне стрима это сделаю. Давайте походим. Ух, тебя глючит как. У них, кстати, взгляд очень похож. Эта музыка так сильно флешбэкает назад, когда я только начинал. Я не могу это прям. Вообще не жалею, что начал играть в Геншин. Эндрюс говорит, и далее. На обоим насрать, что вокруг происходит ахах. Женщина-депендент говорит. Но у нее такой немножко с заботой взгляд. А вот этот у нее прям, типа, вы все говно. Женщина-депендент говорит, кто-то будет заходить. Я не знаю, Казухини говорит. Что зайдет? Вот. Ну. Все. Все, погнали. Давайте сделаем это быстро и безболезненно. Чпок. Я деда заменю на коровку. И поехали. Я тут бесполезный получусь же, да? Ну ладно, я думаю, пацаны более полезные. Кто у нас там? Еще одна Гео и... Ну, Арлекина, она же Пира. А кто-нибудь... Ну хотя ладно. Лови!
Так, мы это делаем на Сахарозу. Почему? Раньше же, кстати, быстрее можно было нажимать. Очень странно. Тихо-тихо, не туда бьешь своей задницей, алло. Обижают! Спасите, спасите, пожалуйста. Что это? Помогите, пожалуйста, меня убивают. Кстати, в этот раз даже быстрее получилось. Мне кажется, Арлекина со своей механикой, она немножко сложноватая. Ну, по крайней мере, у меня же ее не было, я не очень понимаю, как это работает. Но выглядит так, как будто ее механика ломает привычное поведение и ведение боя, и будет с ней сложно. Так, еще разочек можем сходить. Но я хочу, я по-любому себе выкручу Арлекина, потому что мне она очень нравится. Ну да, забыл. И Навию тоже хочу. Навия классная. Карлайф говорит, почти, но ротацию легко запомнить. Ипли говорит, Навия как раз через неделю появится. О, это круто. Значит, будем крутить Навию. Тем более, что у нас гарант, все дела. Тихо, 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 не убери ее. Так, можно я сейчас сначала сделаю себе еду? Вот сюда, сюда. Сменить. Вот так. Бум. Это же конец съемки. Ну ладно. А то я все равно потом забывал. Все, покинуть. Сюда, сюда, сюда. Ну, я думаю, мне по-любому не хватит, чтобы прокачать Сахарозу. Так, во-первых, тебя. Чпонь. Во-вторых, тебя. Сейчас так вот, на всякий случай тыкну. Вот. Вот их сделать 13. Женек говорит, Еще одну. привет, ты много Привет. донатишь на игру? Ну, я Ключка чуть-чуть говорит, донатил, но сейчас нет. Аджизок TJ DE. Что? Я не понимаю. Так. Сколько ей надо было? Ей, ну, я уверен, что мне не хватит. А где она? Наталья Дубовицкая говорит, хочу Навию, сигну ее, Эскофье сигной и Сигна, Аяку кстати, сигной. да. Дайте мне Эскофье, вот. губозакаточную машинку. Эскофье я сегодня видел, а она шикарная. Я хочу ее 100%. Блин, 3 не хватает. Ну, кстати, можем вот это вкачать. Ульту ее. Давайте. Затычки есть, все есть. Вот и все. Ипли говорит, придется выбирать между ней и Навией. Я буду крутить Нескафе. По-любому. Прям не обсуждается. Ладно, все. Давайте на этом стримчик закончим. Ой, извините. Вот. Ипли говорит, Ба-ба-ба. кофеман. Да. Да блин. Во. Карлайф говорит, а Терра ты увидел где-то Эсковье. А мне в ТикТоке попалось. Попалась видяшка, где показали, как она дерется. Хвостик ее, вот эти скиллы, все. Она просто... Даже если я играть не буду, я хочу ее.
Потому что она классная, она вайфу. Вот почему она мне нужна. Так же, как и Бэйдоу. Она мне нужна просто потому что. Дейр берешь? Да, я добавляю без проблем в друзья, но тех, кто на стримчиках периодически присутствует. Поэтому увидимся на следующем стриме. В любом случае, этот стрим заканчивается. Мы наконец-то закончили разлом, мы были супер продуктивными. Вот. На следующем стримчике мы пойдем покорять экономию. Мы ее должны завершить. Я надеюсь, за один стрим мы ее закроем. Вот, и дальше нас ждет уже Сумеру, да? Вот, это будет круто. Спасибо тебе огромное за крутой стримчик. Спасибо большое, что были. Так, все, я ухожу, у меня дела. Плюс надо кушать. Всем большое спасибо за лайки, подписки и подарки. И самое главное, спасибо большое, что провели это время со мной. Был очень интересный стрим, мне понравился разлом, мне понравились его квесты. Вот, но на этом он закончился. Потом мы еще вернемся, чтобы пройти побочные квесты, но это уже будет совсем потом. Всем спасибо, всем пока. И как всегда, прощание. Все, я ухожу. YouTube, Twitch и Трова. Вам отдельное пока-пока. 誰も私に指図なんかできないわ。